Добрый день, так, тестируем машину после ремонта. Volkswagen Golf 5 1.9 турбодизель, фронт работал, насос-форсунки топливные, заказывались другие, тестировались они, настраивались, двигатель настраивался, сейчас как бы ведут они себя вообще отлично приемистость двигателя появилась, он как бы начал, ему легче стало ехать, как бы дышать легче стало. Можно так сказать, турбинка все работает, все настроено. И была полная замена комплекта сцепления вместе с маховиком. Так как были проблемы по сцеплению, оно било, оно некорректно работало и был дисбаланс. Не было балансировки с Баланс немножко. Из-за этого поразбивала вилку, выжимной палец вилки. Все это разбито было с люфтом. Это все менялось. Потом из-за этого, так как при запуске била двигатель, плюс коробка на ходу, разбила подушки. Подушку коробки была замена, подушки была замена на подрамнике так что все это поменяли сейчас плавненько мягенько все в куче машина по характеристикам в принципе, запускается она сейчас что на горячую что на холодную как бы и полностью горячую там и не полностью горячий там, при 40 60 градусов мы тестировали он запускается легко сейчас никаких проблем я думаю экономия будет э, как бы доволен владелец плюс перестала надымить вообще при запуске может быть там чуточку чуточку ну, практически даже его не видно и все а в ходу он вообще не дымит дыма нет приемистость хорошая едет машинка классно так что вообще я доволен честно мне нравится очень даже понравилось и моим работникам машина понравилась, особенно Максу. Зашла вообще машинка хорошо. Он вообще, можно сказать, бредит об этой машине. Да, Макс? Есть Это, такое. Ему очень понравилось, особенно на этом двигателе 1.9 турбодизель. Очень классный двигатель, приемистый, мощный. Он рвет с, с низов. Вообще все как бы работает, все классно вообще. Очень понравилось. Так что сделали это, владелец будет доволен этой машиной. Так как все сделано, да, работ было немало произведено. Но, слава Богу, все с хорошим окончанием, все сделано, настроено. Сейчас мы немножко ух, подрывчик. И раскручивается легко до 4-5 тысяч движок вообще. Дороги у нас, конечно, такие обалденные, так что негде даже ее протестировать как бы, сильно. Мы перед этим ездили на трассу, выезжали там, тестировали ее, настраивали, форсунки, все это, корректировку делали как в электронном виде, так же в механическом виде, так что в принципе получилось все удачно. Машинка как бы пожила. Так что как-то так. Так что если кому-то понадобится что-нибудь с машинкой сделать, переделать, отремонтировать, обращайтесь. Всегда рады помочь. Так что все. На этом все. Заканчиваю. Всем.